Я думаю, что их осталось очень мало, и главное, что мы, наверное, можем дать это свое внимание. Поэтому парад, я думаю, неизбежен, он должен быть для них. И, в принципе, я думаю, что это достаточно, потому что осталь... большего мы, лично обычные простые люди, им вряд ли можем дать. А вот если не простые, может какие-то, я не знаю, путевки, финансовая поддержка. Конечно, банкет. я думаю, что этот вопрос вообще глобальный, и тем более это те люди, которых которых не прибавляется, а становится все меньше и меньше. Поэтому действительно банкет это было бы очень здорово, так как это проводится. Я была когда-то на шикарном параде в городе Севастополе. Вот там на достойном уровне, там бесплатный обед, море цветов, музыка. То есть хотелось бы, чтобы и в нашем городе было то же самое. Догляду, пучовки і деньги. Обіщали деньги, але не знаю, чи заплатять, чи ні. А скільки обіщалося? 500 гривень. Дуже мало ветеранів. Тобто треба, по-перше, визначитись, хто це ветерани, що це за люди, такі, щоб в нас залишились. Мабуть, ті поздоровлення, що готують для них, це більше мало. Тим більше, що на 9 травня. Мабуть, вони варті дуже набагато більшого. Поздоровить. Навіть не знаю, в якій це мірі те поздоровлення варте, наприклад, в грошовому там, вимірі. Може, знаки вдячності. Навіть стати на коліна перед ними Уважение прежде всего, как старость то первое. То, что они прошли ну люблю, да надо свое, я говорю понимаю. Ну, я не знаю, смотря от ситуации, именно как там, может быть кому-то выступить место, может быть кому-то просто, я говорю и сказать хорошее слово. Ну, я так понимаю. Каждому свое. Такая увага потребна только до девятого? Нет. Я думаю, всегда, потому что старость и старость, и ветераны, они заслужили на всю жизнь оставшиеся, сколько у них там мы Лучше ну, путевки отправить, чтобы люди отдохнули. Хотя сколько им осталось прожить еще, какие-то поощрения сделать. Поощрение денежного характера? Денежного характера. Лечение Я думаю, з квітами, щоб воно було не той, хто може е ходити, значить десь зібрати десь концертом з усім. А хто не може, я думаю, що люди вже такі похилого віку, треба додому до, ко до кожного. Доїх. Їх залишилося зовсім-зовсім.